Пане Андрію, вітаємо вас. Доброго дня. Доброго дня. Пане Андрею, вы сейчас в эфире первого и единственного крымско-татарского телеканала АТР. Вас сейчас смотрит Крым, вас сейчас слушает Крым, вас слушает оккупированная территория, вас слушают зрители телеканала АТР, которые сейчас со слезами звонят к нам в студию. Вот что вы скажете относительно ситуации, которая сегодня сложилась с финансированием телеканала? Нам закрываться, либо все-таки голос крымско-татарского народа сегодня нужен для оккупированной территории? Ну, разумеется, вам не закрываться, продолжать работать, потому что финансирование, поддержку телерадиовещателей, которые осуществляют вещание на оккупированную территорию, временно оккупированную территорию и Крыма, и Донбасса, в результате предусмотрено. Да, разумеется, она не в том объеме, в котором хотелось бы, но я думаю, что мы общими усилиями сумеем получить дополнительное финансирование. Будем обращаться к народным депутатам, чтобы это предусмотреть дополнительные в бюджете. Вот сегодня ушли или подписаны письма на международные организации, на G7. И, разумеется, еще мы общими усилиями сумеем обеспечить, чтобы и канал АТР, и другие вещатели продолжали вещание и доносили правду, и обеспечивали и крымско-татарскому народу, и украинцам, живущим, которые разговаривают на украинском и на русском, информацию о той жизни, которая сейчас придет в Украине. И я думаю, что мы должны заботиться о всех вещателях и о всех гражданах, которые сегодня страдают от оккупации. Пане Андрею, а скажите, вот когда возникла вот эта идея с конкурсами, с лотами, кому она пришла в голову, когда вот эта идея появилась? Потому что до этого ничего подобного мы не слышали, и речи не шло о каких-то других 14 вещателях. Когда они вдруг появились? Получается, вот эти 7 лет их не было, им не нужна была эта помощь? Ну, во-первых, я не могу сказать про 7 лет. Я знаю точно, что этот вопрос возникает постоянно. Мы обсуждали в том числе и с руководством вашего канала еще в прошлом году, по-моему, если не ошибаюсь, в сентябре, в октябре месяце, могу точные даты перепутать, о том, что существует несколько компонентов. Есть компонент, связанный с тем, что помощь в вещании, как минимум в компенсации, связанной с донесением сигналом, должны получать много каналов, потому что сегодня вещание на разные группы населения осуществляют разные каналы. И разумеется, что уникальный канал АТР должен получать, в моем понимании личном, большую помощь, потому что это уникальное явление. Есть телеканалы, есть радиоканалы. И это обсуждалось. Есть вторая часть о том, что сама процедура предоставления финансирования, согласно украинского законодательства, подразумевает, что если эта помощь не государственному каналу, то она осуществляется на конкурсной основе. И это простая процедурная вещь, которая не возникает сложности ее осуществить. Пане Андрей, мы же сейчас не говорим, пане Андрей, извините, я вас перебью, но мы же сейчас не говорим про буквы закона, мы с вами сейчас не говорим про юриспруденцию и так далее, мы с вами сейчас говорим о стратегических вещах, мы с вами говорим сейчас о политических решениях, мы сейчас говорим о ситуации, в которой мы находимся в условиях противостояния с агрессором, в данном случае с Российской Федерацией. Ну, смотрите, то есть есть две вещи. Во-первых, закон нужно все равно выполнять, независимо ни от чего. Есть норма закона, говорящая, что существует процедура, и нет никаких проблем соблюсти эту процедуру. Мы очень открыты для того, чтобы эта процедура была максимально комфортная и все смогли осуществить. Это никакая не сверхсложная задача. Это одна вещь. Вторая вещь,
это то, что с точки зрения политической, с точки зрения государства, у нас нет никаких противоречий. Разумеется, такой телеканал, как АТР, должен получать поддержку. Единственный вопрос состоит в том, что это должно происходить в той форме, в которой это возможно. В прошлом году в бюджете было напрямую написано, что получателем помощи является компания «Атлант ТВ». И в этом случае возможно осуществление прямого платежа прямой помощи. В этом году в бюджете написано финансирование на підтримку телерадиомовників. Четкого фиксации в бюджете, а бюджет является законом, такой нормы нет. Поэтому Министерство реинтеграции будет осуществлять поддержку, но согласно определенных законом процедур. Нет, действительно, нам непонятно, когда разрабатывали бюджет этого года, в декабре, когда его принимали, до этого специалисты нашего телеканала, юристы работали вместе с бюджетным комитетом, вместе с депутатами, когда подавали это предложение, чтобы финансировали телеканал АТР. Да, действительно, в бюджете, принятом на 2021 год, действительно не написано, что это поддержка для телеканала АТР. Но мы знаем, что работали над этой поправкой, над этой просьбой именно депутаты, именно просили, чтобы поддержка была для телеканала АТР. А мы сейчас видим, что министерство решило просто использовать эту статью и распределить, и сказать, что министерство готово помогать не только для АТР, а также мы готовы помочь для других СМИ. Поэтому как-то очень интересно получается. Смотрите, то есть давайте быть честными перед нашими слушателями и зрителями. Разумеется, точно так же, как работали депутаты, работали с министерством, мы не только говорили о формулировках. Точно так же был запрос бюджетный на гораздо большую сумму для того, чтобы еще больше поддержки дать тем вещателям, которые сегодня осуществляют эту деятельность. Но, разумеется, мы находимся всегда в дефиците ресурсов. И теперь наша задача не устраивать между нами споры, а найти сесть за стол и найти максимально эффективный способ использования всех необходимых средств. И если необходимо, вместе, общими усилиями найти дополнительные ресурсы. Скажите... Всего лишь навсего нужно быть настроенным на взаимодействие. Мы очень открыты к этому взаимодействию, готовы дальше двигаться, и мы будем двигаться, невзирая ни на что. Пан Андрей, поддержку вещателя. Пан Андрей, а кто эти 14 вещателей? С кем нам сегодня предлагают конкурировать? Ну, подождите, вы уже говорите о том, что вам предстоит конкурировать с какими-то конкретными вещателями. Нет, это была позиция министерства, когда они публиковали на своем 3 февраля, когда опубликовали информацию, шла речь о том, что вот есть 14 вещателей, которые якобы обратились за помощью к вам в министерство. Да, у нас есть обращение. Кто эти вещатели? Можете назвать? Кто эти вещатели? Кто претендует на деньги АТР? Нет, подождите. Никто на деньги АТР не претендует. Есть вещатели, которые претендуют на государственную помощь. Это и радиокомпании, и телекомпании, и те, которые вещают на Крым, и те, которые вещают на Донецкую и Луганскую оккупированную часть Донецкой и Луганской областей. Мы, разумеется, будем проводить тендер на разные лоты. Конечно, нельзя сравнить радио, вещающее где-нибудь в Волновахе, и телеканал, вещающий на Крым. Особенно понятно, что отдельным лотом будет стоять телевещание на крымско-татарском языке, потому что это отдельная зона ответственности государства поддержать крымско-татарский язык.